5 оттенков белого, которые превращают квартиру в больницу. Многие выбирают белый на глаз, думая, что он везде одинаковый, а потом заходят в комнату, и ощущение, будто попал в поликлинику. Первый больничный оттенок – холодный серо-белый, дает синеву, делает кожу тусклой, а мебель дешевой. Второй – белый с голубым подтоном, в каталоге яркий, а в комнате превращается в палату. Третий – слишком яркий, ослепляющий белый, бликует, подчеркивает каждую неровность и давит на глаза. Четвертый – грязно-белый с серо-зеленым, стены выглядят пыльными уже в день покраски. Пятый – офисный белый с блеском, для складов – норм, для дома – холодно и неуютно. Белый должен быть мягким, теплым и спокойным, оттенок с легким кремовым или молочным подтоном. Он делает квартиру живой, а ремонт – дорогим на вид.